Итак, всем привет. Сегодня у нас распаковочка такого товара. Пришел из интернет-супермаркета розетка. Приспособление для похода. Ну так снимаю на природе. Сейчас будем скрывать. Почему заказывал именно в розетке? Там, то есть, очень удобно. Так, что же на здесь? Это походный фильтр. Аквафор. Так, здесь больше ничего вроде нет. Вроде ничего. Так, это пока в сторону. Рассмотрим сам товар. Так, это, наверное, переходник на бутылку. На любую стандартную закручивается. Прокладка. Какие-то крепления. У нас сам фильтр. инструкция Пока в сторону берем. трубочки еще одна насадка это наверное наверное и на кран ну посмотрю разберусь То есть розетки очень удобно заказывать и сразу знаешь, Сколько платишь и за что? Сейчас посмотрим на сам фильтр. Хочу еще заказать один запасной, такой же. Бактерицидный. Модель B300. Угу. Очень интересно. А, это, наверное, сюда нет вкручивается вот так угу. если на бутылку то наверное вот этот переходник вот так Только в сторону Конечно же будем его в походах испытывать. Проверим качество, как он фильтрует воду. Один сюда. Этот не этот, вроде одинаково. Ну, принцип понятен. Все так туго, плотно. То есть качественно видно. Итак, сюда грушу присоединяем. Саму грушу и... То есть это накручиваем на бутылку какую-то емкость с водой. Набираем грязную воду, накручиваем на бутылку и все, и качаем. И отсюда уже идет, будет идти э, чистая вода. Вместе в походе испытаем. Это мы будем смотреть, конечно, дальше. Следите за каналом. Ссылочка на товар будет в описании. Спасибо, магазин резетка.